Добрый день, уважаемые постоянные зрители и любимые гости нашего канала Везувий, печи, дымоходы и чугунное литье. Сегодня мы расскажем вам о печи-камине Везувий, которая представлена в нашем ассортименте уже много лет. Простая, надежная, интересная по цене и пользующаяся большой популярностью среди владельцев небольших загородных домиков и дачных участков. Сегодня мы поговорим о печи-камине ПК-01-270. Эта печь-камин номинальной мощностью 9 кВт рассчитана на отопление помещений до 150 кубических метров. Она выпускается в нескольких вариантах. ПК-01 без плиты, с верхним выходом дымохода, ПК-01 с плитой, с задним выходом дымохода и ПК-01 с плитой и встроенным теплообменником. Все варианты имеют одинаковые размеры. Ширина 43,5 см, высота 82 см. Глубина 46 см. Вес печей около 150 кг. Все печи ПК-01 с дверью 270 изготовлены из особо прочной котловой стали 09 Г2С и рассчитаны на работу в условиях высоких температур. Толщина стали в конструкциях печи камина 4 мм. Этого вполне достаточно для обеспечения жесткости конструкции и передачи энергии горения дров во внешнюю среду. Топка ПК-01-270 изготовлена из стального листа. Для увеличения КПД и защиты от воздействия открытого огня топка защищена вставками из шамотного кирпича. Шамотный кирпич закрывает стенки печи, хорошо накапливает тепло и постепенно отдает его в помещение. Это позволяет обеспечить длительное поддержание теплового комфорта даже после окончания горения дров. Верхняя часть топки оснащается пламя-гасителем из листовой нержавеющей стали толщиной 2 мм. Устойчивая к агрессивным химическим и температурным воздействиям нержавейка перенаправляет потоки пламени и дымовых газов, помогая им догорать в топке. Пламя-гаситель обеспечивает повышение эффективности горения. В модели ПК-01 с теплообменником место пламя-гасителя занимает металлический ящик из нержавеющей стали IC430 с патрубками для ввода и вывода нагретой воды. Патрубки диаметром 3/4 дюйма расположены на задней поверхности печи камина. Емкость теплообменника 3,5 литра. Размещаясь в самой нагретой части топки, теплообменник быстро нагревает воду и позволяет организовать водяное отопление в смежных помещениях. Выход дымохода, в зависимости от модели, может размещаться по-разному. У модели без плиты он расположен сверху. У модели с плитой патрубок дымохода имеет заднее расположение. Диаметр патрубка дымохода 115 мм. На патрубок устанавливают дымоходы Везувий или Везувий Black, о которых мы рассказывали вот в этом видео. В нижней части задней стенки корпуса печи камина ПК-01 расположен еще один патрубок. Это место для подключения вентилятора, который усиливает конвекцию и ускоряет прогрев помещения. Воздух через патрубок интенсивно подается в подтопочное пространство и оттуда поступает в боковые конвекционные каналы. В нижней части топки расположен колосник, через который воздух для горения поступает в топочную камеру. Колосник собран из 3 чугунных решеток производства Везувий. Этот колосник облегчает уход за печью и уборку золы. Поддувальное пространство спереди ограничено поддувальной дверкой Везувий артикул 236. Дверка имеет систему регулировки подачи воздуха, с помощью которой уменьшают или увеличивают интенсивность горения дров. В поддувале размещен зольный ящик коробчатого типа, предназначенный для сбора золы и недогоревших углей во время топки и при регулярной уборке печи. Емкий стальной зольник перекрывает отверстие в нижней части топки полностью, что предотвращает выпадение углей или золы наружу. Наружная конструкция печи камина заслуживает отдельного интереса. Для быстрого прогрева воздуха в помещении ПК-01 оснащена конвекционными каналами, выходы которых видны по бокам крышки печи. Стенки печи сделаны из 2 слоев – стальной корпус и съемные керамические плитки. Пространство между этими слоями и есть канал для движения воздуха. Снизу в канал поступает холодный воздух, а в отверстие выходит воздух нагретый. Такая конструкция обеспечивает быстрый прогрев комнаты. Керамическая плитка, нагреваясь, помогает более равномерно распределять тепло
И кроме этого, хорошо защищает пространство от жесткого инфракрасного излучения, которое возникает при нагреве металлических стенок печи. Печи-камины комплектуются белой или красной плиткой, что позволяет хорошо вписать конкретную печь в различный интерьер. Дверка печи Везувий артикул 270 – надежная чугунная герметичная дверь со стеклом. Эта дверь заложена в конструкцию для наблюдения за процессом горения. Стеклокерамика толщиной 4 мм соприкасается с рамкой через жаростойкий шнур, обеспечивающий герметичность всей конструкции. Стекло рассчитано на длительную работу при температуре свыше 600 градусов. Печи-камины ПК-01, оснащенные плитами, имеют задний выход патрубка дымохода. Сама плита из чугуна расположена на верхней поверхности печи. Оборудованная конфорками-кольцами плита позволяет готовить и подогревать еду. При снятии колец конфорки посуду можно нагревать открытым огнем. Для предупреждения прорыва газов в помещение плита устанавливается на место с помощью герметика и проложенного между посадочным местом и самой плитой керамического термостойкого шнура. В модели без плиты верхняя часть корпуса печи камина ПК-01-270 изготовлена из стального листа. Печь-камин Везувий ПК-01 с дверью артикул 270 является очень хорошим бюджетным решением для организации автономного отопления в небольших загородных домиках или на дачах. При отсутствии централизованного теплоснабжения такая печь-камин поможет обогреть значительный объем помещений и будет долго поддерживать тепло в вашем доме. Канал Везувий печи, дымохода и чугунное литье желает всем теплых дней, хорошего настроения и до новых встреч в эфире.